есть это побочный продукт добычи нефти. Да, но ты говоришь деньги. Часто вот экологи могут запретить пить этой воды? А ее нельзя никак остановить. Пару слов для вестника. Не будем говорить какого. Так, Я тебе на как фоне. Виноградов вот это сказал, ты фигню всякую. Не хочу я говорить. Никакие? Я Не иди скажу, назад, ты я сейчас громко. Давай. Находимся в маршруте разведывательном, прикидочном, прицельном. Ну там чуть-чуть мороженого съели, а так в общем идем на разведку. Молодец.
лягушка, который известный биолог Бог Олег Алексеевич попал в голову, допустим, не менее известному инженер-геологу Павлу Сергеевичу. Вот так вот дело было. Отсюда смотрится, кстати, лучше. Наташа, отсюда. Попей водички.